неправомерные действия ну, по тому изначально. изначально а по какому праву Я. вы меня Я. в чем-то подозреваете Я. вы Я. меня Я. Подозреваете? Я. Вы. Я. есть закон прежде Я. всего когда, на, на основании которого вы должны действовать Я. а Я. вы Я. нарушаете Я. вы вы остановили меня незаконно. Незаконно. Ваш блокпост не оборудован по закону. Потому вы меня остановили незаконно. Я жди. Восстановить 755-40-500-6 законом по блокпосту 35 пункта 7. Пусть вот, вы все знаете. Правильно? Конечно. Вот. А дальше, если вы уважаете, что данный блокпост Нет, смотрите, прежде всего, вы не должны делать незаконных каких-то действий. А вы на данный момент нарушаете закон. Как, на, как представитель власти вы нарушаете закон. Ваша груда мусора строительного не оформлена на должным образом, как стационарный блокпост. Нету дорожной разметки. Так, дивите, вы рассказываете як розказуєте вы мені. Я знаю, что дорожні разутки немає. Понимаете? Само, вы, вы нарушаете. Ничего. Вы представитель власти, вы представитель То закона есть, вы и нарушаете тоже, Конституцию дивиться. Украины. Нарушаете? Ну, я вам уже говорю. Но я вы, вам уже несколько раз сказал. Прежде всего вы должны обратиться к администрации. Это дискуссия, да, и она придет ни к чему. У вас есть какие-то вопросы? Все, спасибо большое, до свидания. Вот так вот, ребята, полицейские стоят и нарушают закон. Это выезд на погребы с Киева. Спасибо большое всем за внимание. Пока-пока.